Здравствуйте! Сегодня у нас в студии Кеченский полуостров молодой и талантливый музыкант Борислав Киселев. Большинство он известен как Сэр. Здравствуйте, Борислав. Здравствуйте. Итак, Борислав, расскажи, пожалуйста, в каком возрасте ты начал играть на музыкальном инструменте? На гитаре я начал играть сразу после окончания школы, примерно в возрасте 17 лет. А что тебя вдохновляет играть, писать свои песни? Вдохновляет многое, но на такие вопросы лучше отвечать, что каждая написанная песня — это маленькая прошлая жизнь. А есть музыкальные коллективы или определенные кумиры, на которые ты ориентируешься, которые тебе нравятся? Ну, чтобы поориентироваться, не знаю, но из русского рока нравится Сплин, группа Пилот, из зарубежного Никель Ребек, Три Грейс. А у тебя есть какой-то определенный стиль игры? Определенного стиля нет, все песни разные, но я думаю, слушатели найдут что-то свое в своей каждой песне. А если керченские музыканты, которые тебя вдохновляют, и с которыми ты бы хотел сыграть вместе, выступить? Ну я уже играл с Евгением Громовым Игорем Заграничным. Ну, в принципе, с этими музыкантами я бы не сыграл где-нибудь. Борислав, а расскажи нам, как много времени ты тратишь на подготовку к выступлению, на репетиции? Ну, как и, наверное, каждый русский музыкант, чем ближе к выступлению, тем больше времени трачу. Mm -hmm. Понятно. Mm -hmm. Ну что ж, на этом мы, пожалуй, закончим наше небольшое интервью с Бориславом. А теперь Борислав сыграет нам одну из своих композиций. Надеюсь, ты не против? Я не против. Сыграю песню, которая называется стой спиной. Ты ждешь когда ночью пустишь мрачную завесу за окном. Улыбка и смех вызывают телегушь горьком. Знаешь он, где тишина и страх, и ты даже не уверен в себе. Но ты не видишь меня за своей спиной, где на шуме дождя да тает образ мой. Я лед в твоих слезах, скрытый тишиной. Я тебя Сердце стучит и горит, и что-то тебе сломалось давно. И если глаза по темне даже не бежишь с небом огонь. brañ an taji Да.